Отлично, Паш. Паш, я хочу, чтобы ты знал, богато людей тебя поддерживают, следят, просто нет возможности у людей. Система сделала так, что люди обнищали, и люди хотят приехать, но у них нет возможностей. Но много людей следят за тобой, много людей благодарны тебе. Ты для них честь и совесть этой страны. И они признают тебя как патриота, и как лидера, и как воина. Поэтому твой путь видят твой путь замечен и вызывает дуже богатую поваги ну чтобы ты с этим жил и ты это знал да. и дуже богатых богато военных которые тоже військовые, поруч рядом с тобой ну просто у ребят у хлопцев сейчас другая проя они а на нуле они бы были бы здесь все в зале суда ну ты разумеешь да. у них более важка сейчас и они на нуле. Но они все передают тебе привет и все рядом с тобой и ждут, когда ты выйдешь и опять начнешь воевать так, как ты воевал. Твоя война намного дороже и важнее, чем там на нуле. Потому что если нет порядка внутри государства, то это государство победить не может своего внешнего врага. Мы же с тобой это разумеем, очень гарно. Все шановні, покиньте, будь ласка, судового забуду спілкуватися з конвоювання. Велика робота, що така кількість, це добре. Більше не треба. Почуті, почуттю, щоб йшов розголос. Погано коли не приходять взагалі. ще. Ну і хотіли, але Приміщення буде приводить.